Ну, а ми починаємо з такого веселого матеріалу, тому що в нас з'явилася у профутболі нова рубрика. Така дотепна анкета. З нас хороші питання, а з гравців відверті відповіді. І першим героєм цієї рубрики став Євхан Каноплянка. Такого ви його ви ще не бачили. Руслан Рота. А чому Цей чоловік не тільки трабат назад, не забирає не тільки м'ячі? він ще... мозг команды хорошо может начать атаку, так как быстро, так и спокойно, знаете, он очень хладнокровно разбирается в ситуации и принимает правильное решение, поэтому никогда не тормозит атаки, знаете, когда знает, когда нужно дать разрезной пас какой-то, поэтому для меня он топ-футболист, тем более его тяжело и обойти. Мне против кого? Тоже самый-самый такой вот я знаю, что я могу сказать в Севилье. Вот Марьян есть такой у нас правый защитник. Сейчас он играет. Марьяну. Марьян. Да, Марьяну. И вот мне его было самое тяжелое бороться. Так из всех, как бы, знаете, проблем практически не было. Вот с ним я так злился. Он очень резкий, очень резкий. Как бы его не качаешь, он как пьявка, понимаете. Оп, прилип, все равно рядом. Ну, я не знаю, как, как качать. Тут уже сам закружил, голова закружилась, а он все равно рядом. Я честно даже доволен всеми игроками сборной на самом деле. Очень сильный. По мне, сейчас одна сильный пор для меня. Поэтому, ну, мне главное, чтобы были опорные, правильно, думали и отдавали, и забирали, чтобы нам жизнь облегчали. Значит, Если в нравится. мире, да, но ну, я не знаю. Ну, снова же, это надо брать таких же опорных, как Иньеста, Хави, понимаете, которые люди снова же могут такой поздать, что тебе осталось там только поставить ногу, поэтому, наверное, с ними. Я доволен даже Рамосом, что я работал. Мне очень понравился тренер, потому что мне нравится снова за справедливость очень сильно. Потому что когда я понимаю, что я не в форме, он меня посадил на лавочку. Когда я был в форме, он меня говорит, ты заслужил, давай показывай, на что ты способен. И поэтому мне он очень понравился. Даже тот же Эмори мне нравился. Да, он больше склонен был к, как бы к защите, знаете. Но мне он очень тоже понравился. Поэтому я доволен тренерами на самом деле кем то наверное, смешным, который ну, может рассказать. Я знаю, что там... Да. Да. Нет, а вот, кстати, да, он тоже очень интересный, смешной. Мюллер, да, я знаю, что там в Баварии тоже весельчак еще. -то. Наверное, с ними, с которыми весело, интересно. Одно время я, да, звонил, кому попало, то есть со всеми разговаривал, поддерживал связь. Потом одно время понял, что забирать, то, знаете, там перед такой важной игрой даже там какой-то один процент энергии, он будет очень важен, поэтому я понял, что я теряю энергию, когда я разговариваю со всеми, знаете, и, и, и трачу на это время, поэтому я стараюсь как, как можно меньше разговаривать в день игры. В первую очередь это желание, потому что у меня было очень не было, а есть двоюродный брат, и мы с ним тренировались, знаете, 7 лет вместе, каждый день ездили на тренировку. И у него было перспективы, я хочу сказать, не меньше моих. как бы. И ну почему у него не получилось, потому что, знаете, лень победила говорю. И я считаю, что главное хотение, желание и работать каждый день и все получится, если тем более еще от Бога дано, все получится. Как? Ну я же не всегда там веселый. Ну когда есть настроение, когда есть такие как селезнен ну послушать его сюда слышно, ну как бы не посмеяться, да? Но... Какое есть, то есть, не я не играю, если у меня нет настроения, я не буду просто так улыбаться. Поэтому я говорю, что я люблю искренность. Это мой дом, это моя семья потому что я всегда рад сюда приехать, и, если честно, даже очень сильно скучаю. Знаете, я на это надеюсь, так я скажу, потому что хотелось бы, знаете, хоть какой-то подарок людям в дом, знаете, какую-то улыбку подарить или какой-то процент счастья. Как бы это мелочь, да, но все равно кто-то бы приятно. Украина выиграла у Хорватии, допустим. Конечно, я буду следующую игру смотреть, да, когда мы выиграем таких соперников, поэтому хотелось бы дарить, знаете, такое удовольствие людям.